ряды змагалися у той час за мирное житье для нас, как мы счастливыми были, хай будет мир на всей земли. Поклонитесь внуки деду, он сражался за победу, он прошел огонь и дым и остался на воды. Шел сквозь бури и метели, шел сквозь пули и траншеи, чтобы люди всей земли мире вечно жить могли. Рады родители, дети и деды гордому празднику нашей победы. День этот радостным миром и светом, солнце весенним, земля обогрета. Праздничным утром никто не забыл цветы положить у солдатских могил. Не вышел ты в этот раз мене споткать, поднести речи. Для вестниц только знал твой вяз к родным коленам за плечи. Ты мне не подоси руки, а глядишь удаль с-под шкла портрета. Ти бачишь, вырос сын некий. Скажи хоть слово для привета. А я чакав з усіх дорог тебе у 44-м летом. Колонны ни одной не мог я пропустить за хапком кветок. Хотелось я почуть «сынок» и крикнуть радостно «тата!». Батьковским был мне кожаный крок. Все и шли солдаты. Который раз заходил снег, домой вернулись соседи. Я каждому насустрач бег и шум короткое «приеде». Коли у крыуди мне сябры грозилися подчас батьками, тады хотелося на узрыт заплакать щирыми слезами. Не плакал я усим на злость, бо у хате был один мужчина. Не шел ты, мать и молодость, глыбей заворвали морщины. И зараз еду я сдалек, чакаю все, зайду. А мать мне каже, познаешь, сынок, вот нашелся семейка у хате. Поверить тяжко мне там, что больше не прийдешь ты до дома. А шапку я завжди здорову перед могилой неведомой. Майский праздник, День Победы, отмечает вся страна. Одевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. Задумчиво с порога вслед бабушки глядят. Коли миллионы помирали, каб засталося больше живых, твои листы меня шукали по многих поштах полявых. Плыли пялёстками малыми понад обшарами войны, а по дорозе перед ими гули с огнями перуны. Были у листах надея, слезы и вера, что беда мине. И обминувши все погрозы, листы знаходили мяне. Яны у вачах моих кружили, ці то спачынак быў, ці бой. И быццам птушки белым крыльям наперад клікалі з сабой. Всем щит пятый день победы, это славный юбилей, это самый главный праздник всех народов, всех людей. Что такое День Победы? Это праздничный союз. Белые взлетают небо, осыпая самый тут. Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты, было у солдата два поля. Поле, где кветки рвал, бегал сябрами на воле, и поле, где он воевал. Тихо было и чисто у поле его дятинства. Были огонь и дым на поле ратном тым. Два поля было у солдата. Одно зеленело травой, другое было у зарата войной и полито кривей. Было у солдата два поля. Поле,
где кветки збирал, бегал сябрами на волю и поле, где ён помирал. Частей, частей припоминай имены павших смертью храбрых за родный край, наш милый край. Каб над землей, что млела в ранах, плыл гэты синий-синий ранок, цвил гэты белый-белый май. Частей, мой друг, припоминай. Припоминай, частей, мой друг, имены тых, что все зрабили вышей усих твоих заслуг, что, як и ты, до слез любили манисты у осень на рабине и липких в смолках майских луг. Не забывай про их, мой друг.